Опа! Сидит в этом. Ничего, снищится. Убил одного. Б. Успел двоих убить. Блядь. Ну что ж ты не выезжаешь, не? Спасибо. Снизу на С. Блядь, ну почему ж ты не убиваешь? Блин, ты должен был умереть. Ё-моё. Так, чувак. Ай-яй-яй. Вот реально, просто не регайся, прикинь у него. Молодец, поднимай нас. Да поднимите что-то, ё-моё. Застрял в цветах. Церковь догоняй, там еще есть. Блядь, ну почему ты не умер-то? Они зарезали. Поднимай. Там не поднимешь, Серег, он же тебя порезал. Ладно. К сожалению. Так, что, го, бой заберем. Так, возле металлоискателя. Опа! Гуд. Ну как это он так выехал? Модный что ли? А, вот так вот, блядь, в него тупо не регается, все вообще не регается. Что-то мы начали отставать. Да. Харе там месяца, пошли-ка забирать. Да я и так.
Блять, рот убил меня. User entered your channel. User Лестница, left your лестница, channel. лестница, лестница. User joined your channel. Всем привет. И охуеть. Здорово. Ни разу не попал, прикинь. User left your channel. Бля, ты глянь, что не регайся. Котика, не мешай, пожалуйста. Ты подходишь, ты специально это делаешь. Ну понял? О, ну пожалуйста. Ты не ударила, Оль, ну, я записываю, ну можешь ты, пожалуйста. Ну, мне надо хорошо записать. Да. Лестница надо. Гранату в туалетах на Б сидит, из рекорда. Туалеты на Б. Опа, зашел на пацан туда. Вот вам медицинская помощь. Прости, Зеркорн. Сайга. Но я думаю, может, все-таки успеешь. Ну, я даже не успел ничего делать. Сори. Валяюсь тут на Б. Ебать, у нас точек нет. Да. Нам срочно нужны точки. Срочно, срочно. Так, кто на А, кто на Б? Я давай. А? Кто на Б? Старайтесь там отстреливаться все. Или нас добежала на Б. Будет С. Гранату кинул! Да блядь, да как так в тебя не регается?
Бля. Что вы творите, ё-моё? Точку. Блядь, ну как же я тебя не убил-то? Ну да. Там давай просто толпа. Зацепились за Б, можно на А забежать. Блядь, да... Откуда ты взялся-то, блядь? Ну, чуваки, телепорт перед носом делают, прикинь. Тебе медпакет! Ну, поднимите. Пиздец.